с сотрудник прекрасно видит убегающего белого и как он с полуоборота открывает огонь по сотруднику. Но ну, я бы, если вы позволите, попросил бы, я взял под ответственное хранение, так сказать, вещественное доказательство. Если вы позволите, я его представлю в студии. Занесите, пожалуйста. Пожалуйста. Вот это тот шлем и те Окуляры, которые были одеты как раз на том сотруднике, который преследовал Александра Музычка. Вы видите, что первый выстрел попадает, пробивает окуляры. Чудом это просто окуляры должны были находиться на глазах. Но с учетом темного времени, блики, сотрудник держал их вот в таком приподнятом состоянии. И это счастье просто, что повезло, он остался живой. Попадает пуля сюда, вот следы... Рикошета, если это видно. Вот как пуля уходит. Второй выстрел. Второй выстрел. Идет. Э, я даже сейчас скажу, вы вот, понимаете, я давал первое интервью. Буквально в два часа там закончилась эта операция. Еще даже и не закончилась. Еще ехали сотрудники уже в Киев. Вот, а утром мы уже давали... Э, операцию. Вот раненый сотрудник, понятно в каком состоянии. Вот то, что мы успели получить, настоящий бой был, можно сказать. Вторая пуля пробивает погон сотруднику, после чего сотрудник, кстати, выскочив тоже в окно, кричит: "Музычка, с милиция, стоять, не двигаться". Тот продолжает бег и открывает огонь, о котором я сказал. После этого сотрудник, действуя правильно, решительно, в соответствии с законом о милиции, применил огнестрельное оружие. И опять-таки, как применил? Стреляет по ногам. Убегающего.